Константин Симонов. Открытое письмо. Я вас обязан известить, что не дошло до адресата письмо, что в ящик опустить. Не постыдились вы когда-то. Ваш муж не получал письма, он не был ранен словом пошлым, не вздрогнул, не сошел с ума и не проклял все, что было в прошлом. Когда он поднимал бойцов в атаку, у руин вокзала, тупая грубость ваших слов его, по счастью, не терзала. Когда шагал он тяжело, стянув кровавой тряпкой рану, письмо от вас еще все шло, еще, по счастью, было рано. Могу вам сообщить, что, завернувши в плащ палатки, мы ночью в сквере городском его зарыли после схватки. Стоит звезда из жести там, и рядом тополь для приметы. А впрочем, я забыл, что вам, наверное, безразлично это. Письмо нам утром принесли. Его за смертью адресата между собой мы вслух прочли. Уж вы простите нам, солдатам. Вы написали, что уж год живете с новым мужем, а старый, если и придет, вам будет все равно не нужен. Что вы не знаете беды, живете хорошо. И, кстати, теперь вам никакой нужды нет в лейтенантском аттестате. Что писем он от вас не ждал и вас не утруждал бы снова. Вот именно, не утруждал, вы побольнее искали слова. И все, и больше ничего. Мы перешли их терпеливо, все те слова, что для него в разлуке час в душе нашли вы. Пускай поставят вам вину, что душу птичью вы скрывали, что вы за женщину, жену себя так долго выдавали. А бывший муж ваш, он убит. Все хорошо, живите с новым. Уж мертвый вас не оскорбит в письме давно ненужным словом. Живите, не боясь вины. Он не напишет, не ответит. И в город возвратись с войны, с другим вас под руку не встретит. Лишь заодно еще простить придется вам его за то, что, наверное, с месяц приносить еще вам будет письма почта. Уж ничего не сделать тут. Письмо медлительнее пули. К вам письма в сентябре придут. А он убит еще в июле. А вас там каждая строка. Вам это, верно, неприятно. Так я от имени полка беру его слова обратно. Примите же в конце от нас презрение наше на прощание, не уважающий вас покойного однополчанина. Ашот Гроши. Ночная баллада. Приснилось мне, что ночью постучались ко мне друзья, погибшие в бою. В полях войны подругу стосковались. И вот явились в комнату мою. Я отпер дверь. Они вошли и сели. В груди оружие бережно прижав, устало разместились на постели, пригнувшись, как бывало, в блиндажах. По-прежнему, как годы дружбы тесной. Прочесть стихи просили в тишине. И я прочел им траурную песню о них самих, о павших на войне. Но горячо меня прервали гости. Не пой о смерти, не печалься, друг. Пускай в земле истлели наши кости, пускай трава растет из наших рук. Ты жизнь воспой. Она как дуб зеленый, шумит листвой, стремится в вышину. Мы были веткой войнами испепеленной битвы за весну. Так говорили в комнате поэта. Товарищи мои, с душой моей, пока не пали лепестки рассвета на склоны гор и на ковры полей, тогда, прижав немые автоматы, ушли они, товарищи, солдаты. Давид Самойлов. Сороковые. Сороковые, роковые, военные и фронтовые, где извещенья похоронные и перестуки эшелонные. Гудят накатанные рельсы, просторно, холодно, высоко, и погорельцы, кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанной ушанке, где звездочка не уставная, а вырезана из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный, и у меня табак в кесете, и у меня мундштук наборный.
Я с девчонкой балагурю, и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю. Как это было, как совпало, война, беда, мечта и юность, и это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые, война гуляет по России, а мы такие молодые. Муса Джалиль. Варварство. Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду. Никогда вовеки я видел, плакали, как дети, реки, и в ярости рыдала мать земля. Своими видела я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг, я слышал. Мощный дуб свалился, вдруг он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы, и выстрел раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья. Еще не старой женщины она смотрела ужаса полна, как не лишится ей рассудка. Все понял. Понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня. Не надо умирать. Он плачет. И как лис держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу против, дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама, пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться ребенок. И страшен плач его, и голос тонок. И в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он упал, и залила кровь, по шее лентой красной извиваясь. Две жизни наземь падают, сливаясь, две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих, земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас, но испытала. Стала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое, страна моя? Враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, а омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.